Храп приводит к остановке дыхания, к апное во время сна. А почему вообще мы начинаем храпеть? Храпеть мы начинаем чаще всего по причине внутренней отечности. То есть органы носоглотки, они набухшие, отечные, у нас застой лимфы, много слизи, все отечное. Плюс к этому из-за нехватки микроэлементов у нас очень слабые мышцы и связки носоглоточной области. И когда человек дышит во сне и расслабляется, то у него все это начинает болтаться и издавать ненужные звуки. И эти звуки — это просто индикатор того, что внутри у нас все набухшее и очень слабое. И если у человека очень сильный храп, значит, эти нарушения очень сильные. И когда сила этих процессов велика, то на какое-то время это даже ведет к остановке дыхания, то есть к синдрому дыхательных апноэ, которые угрожают здоровью и жизни человека.